Чекаємо за гори гостей. Глянув бінокль, ніби тихо. Замить вже чути вибух, крики, подарки з неба нам летять. Це знову обстріл їхню мать. Коли ми перший раз відчули на собі мінометний обстріл, сидячи отут в цих траншеях, сидиш, думаєш. Ну, тоді, тоді навряд чи думав, тоді було якось інакше. На словах це не поясниш. А коли вже на другий день ти сів я думаю, ху, я це пережив е -е, з однієї сторони. На той момент був якийсь страх, якби думає, що другий раз я вже таке не переживу. А з іншої сторони, ми вже о, так, ми ж, наш перший обстріл ми вже можемо там, десь похвалитися комусь, а тож до тої пори ми були просто солдатами. Загалом картина приємна. Після Дня Незалежності ще був останній обстріл наших позицій, з цієї. Пори навіть автоматні черги стала рідкість. Є багато версій на рахунок того, що зараз тихо. Одна з версій це те, що на носі вибори. Ой, а ми добре знаємо, що якщо б був Київ зацікавлений, тому що ми виграли цю війну, то ми вже давно її виграли. все столько валится, так вот, не знаю, что завтра и будет. Мы она... уехали так в одно место, ты в другом месте, не знаешь. Повезет, мы останемся живи, или они там устрянуть, Проживаешь? Я здесь 60 лет прожил, я сейчас на пенсии уже. Куда мне ехать? Кому-то вроде бы нужен там, или, допустим, в Днепропетровской области, или в России, кому-то я нужен. Я да. там пригодился. И мама южная украинка, папа западный украинец. Я чистокровная, получается, украинка. А он він... Калабродия, русский татарин. Не, не русский татарин, а мать украинка, а отец татарин. Нам сказали, у нас такая зона, что нельзя голосовать. Не, а дад, не дадут. А вы ходили? Хочу а мы, ж мы, не что, люди, что ли. Украинцы просто, же украинцы. Просто должны. понимаете, ну как это, тут, наверное, и не, в Волновском районе и не проведут выборы, потому что как-то не дадут. Он, как и, он там вообще здесь так вот, судя по электорату. Мало кто, допустим, поддержит партию Порошенко, там, или Свободу поддержит, или Ляшка. Здесь будут люди, если голосовать, они пойдут за, пози за позиционеров. Мы не против Украины, мы против той политики. Зачем нам Россия делает врага? Там наши братья живут, собственно, такие же и самые. А я не понимаю, и до сих пор не, не знаю, зачем оно все распочалось. Тяжело, морально, физически. Давай, давай. Во всех смыслах. Не так как было. Вот, смотрите, снимайте. Вот он класс. Вот от одного взрыва. От одного, который невдалеке не взорвалась. Вот это сразу все улетело. Она подтекала, но сделали ей ремонт этой крыши. Все на крышу и вперед. Спать не будем до утра. Работаем как положено. Если хотим жить красиво дальше. Конечно, нам помогают очень хорошо. Но нам нужен генератор. Я во все услышания кричу. Генератор захотелось людям референдум. Ну, я понимаю, у каждого имеет свое, свое мнение. Вот. Но я лично, я здесь родилась, я здесь выросла, я здесь дожила до пенсии. Я не хочу никуда, я хочу жить вот тут, где я жила, в своей стране, культурно, нормально, без всяких вот этих войн.